Записываю видео для тех, у кого есть какой-то непонятный стук на Беларуси. Вот смотрите, МТЗ 82.1 2012 года, новая аппаратура. Стук, да, был. Значит, что? Первым делом снял форсунки, увез в ремонт. Форсунки из четырех форсунок 3 подлежали ремонту, то есть замена распылителей. Поставили форсунки на место, завели. Но перед этим он дымил, трактор достаточно сильно. Еще при том стук был, да. Вот. Поставили форсунки, дым пропал, но стук остался. Значит, что я сделал, да? Я по очереди завел, да, на холостых, начал откручивать трубки. Получается, у меня на 4-м цилиндре при откручивании трубки, то есть обороты резко падали. На 1-м, 2-м, 3-м обороты, было изменение, но там совсем небольшое, да. Следующий шаг, мне тоже подсказали, то есть покачать подкачкой. Сейчас я это уберу, чтобы видно было. Подкачкой механической. Вот когда я начал качать. Так, что это такое? Сейчас я уже шланг открутил. Сейчас шланг закручу и еще раз вам на паузу пока поставлю. Так, все, трубку закрутил. Вот мне один добрый человек, то есть вот подсказал, начинать качать подкачкой. Вот, и что мы видим? Вот, обратите внимание, 4-й цилиндр. Блин. Вот он в нем. Сейчас фокус сделаю. Вот в нем топливо, да? Вот эти вот 3, они без. Сейчас попробую с другого ракурса. Вот он, видите, вот он. В нем топливо, да? Хотя он был сухой. Сейчас вот еще раз вытираем. Вот. Еще раз с другого ракурса. Я снимаю. Ну вот оно прям выливается топливо. Вот видите, да, полный. А это сухой. Вот. И это, значит, говорит о том, что не держит клапан. Вот. Сейчас я буду снимать топливную аппаратуру. Повезу на ремонт. Полностью скажу, чтобы он ее все разбирал. Валы смотрел, подшипники. Буду менять все плунжера абсолютно. Можно, конечно, поменять, решить проблему, чтобы вот этого не было. Но лучше поменять все сразу плунжера. И уже как бы и самому быть спокойным, да, и в случае чего уже можно предъявить претензии, если что-то не так, тому, кто это сделал. Ну все, надеюсь, вам это видео поможет победить стук. Все, работает хорошо. Трактор.